Мне говорят, что я плохой актер, а я в театре никогда и не был. Но зритель пялится в упор, в фойе запихиваясь хлебом. Мне говорят, что я плохой отец, а у меня ни дочери, ни сына. Я бьюсь один среди сердец, как рыбина об льдину. Мне говорят, я горе-музыкант, а я и ноты никогда не видел. Прожита жизнь, пропит талант. Сбежал последний зритель. Мучительно и долго тает снег. Где чемодан? Довольно. Собираюсь. Мне говорят, я слабый человек. Пусть говорят. Я их не осуждаю.